Я заметила, что мужчины гораздо чаще боятся больших собак, чем женщины. Я живу с доберманом, веду блог об этом. Я вижу, конечно же, реакцию прохожих на улице, я вижу реакцию людей в блоге. И я пришла к выводу, что мужчины чаще боятся собак, потому что они большие, непредсказуемые, у них в голове может что угодно стрельнуть, и они могут нанести им физические увечья. По этой же причине женщины собак особо, кстати, и не боятся. Они часто подходят их погладить, познакомиться, потискать. Потому что максимум, что может сделать женщине собака большая, это укусить. Для всего остального, чтобы бояться на улицах, у нас есть мужчины.